Петухи, петухи, да дерутся, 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 дерутся. Эх, не успели. Как я люблю смотреть, как они дерутся. Такие два воинственных. Ой-ой-ой-ой-ой. Коров гонят, кричат. Мы поняли все. Хорошо им, хорошо. Вон как хорошо. Все перо мокрое уже. Сейчас чистится на полдня будет. Каждое перышко. Так, ну все, наверное, друзья. Наверное, на место надо. Ну все, пошли, моя красота. Пошли. Пошли в свое гнездышко. Давай. О, о. Она не хочет. Смотри-ка, что. Да, конечно. Гоша, и ты давай шагай. Ой, господи. Давайте, давайте, моя красота ненаглядная. Ну, конечно, сейчас пойдем. Купаются мои хорошие. Воды совсем стало много. Он что делает? Вон, что делает. Опа, с берега прыгнул. А? Ага, с берега прям нырнул. О, о, видели, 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 что делает. Ну, конечно, им же землю надо. Вот они там ее и ищут. Ой, ну такие смешные, господи. Такие смешные, красивые.
Здравствуйте. Гусята гуляют. Посидели, посидели в тенечке и пошли по огороду шлындать. Он идет по полю, а там уже сухие камни, дождей нет, земля сухая, лапкам больно, маленький, маленький. Что-то там червячков ищешь, что там нету ничего. Ходят, ходят, шлындают все. А вот здесь еще сидят в тенечке. Вот они мои хорошенькие. Умотались они за день. Их бы вообще на солнышко сильно-то не пускать. Ну как вот их караулить тоже? Бегают. Скорее бы картошка выросла, что ли. В ней бы тенечек был. Вон они пошли. Сейчас травки пощиплют, пощиплют и назад вернутся. Где-то вдалеке трактор работает. Еще не все вспахали, не все посадили картошку даже в деревне. А сейчас резко жара началась. В общем, что год грядущий нам готовит? Непонятно. Алька как далеко уходит, молодцы. Молодцы, гусятки. Растите хорошенькие, здоровенькие. Прям пока маленькие, так за них переживаем, все бегаем, смотрим, смотрим их. Жалко, когда они маленькие, когда растут. Жалко даже вот ножку иногда бывает, они ушибут. Вот по этой камням-то лазят. Так жалко, хромает, пищит. Маленькие же. Большие-то они уже степенно ходят. А эти-то маленькие еще. Ну, пекло на улице, надо же. О, побежал, побежал, догоняет всех. Ой.